На аннексированном полуострове катастрофически низкая покупательная способность работающего населения. К такому выводу пришел после поездки в Крым и Севастополь российский парламентарий Виталий Ефимов. Самая большая проблема – это уровень заработной платы на предприятии. Зарплаты здесь практически не прибавились, а цены, прямо скажем, московские. Я специально зашел в магазин и на рынок, поглядел на ценники. Да, с пенсиями на полуострове мы вопрос решили, но теперь получается, что пенсионеры здесь живут лучше, чем те, кто работает. Недавно Россельхознадзор ввел ограничения на ввоз украинских продуктов на территорию Российской Федерации. В список попали молоко и молочная продукция, говядина и картофель. Крымчане уже ощутили дефицит. Полки магазинов начали стремительно пустить крымские власти обратились в Россельхознадзор с просьбой разрешить ввоз сертифицированной украинской продукции на полуостров, а также рассматривают как один из возможных путей решения проблемы ввоз российских продуктов. Министр аграрной политики и продовольствия Крыма признает, что проблема есть. Абсолютно дефицитная позиция для Крыма была, есть и она будет в будущем. Это сахар. В Крыму не выращивается сахарная свекла, нет мощностей по переработке этого вида сырья, естественно, производства сахара. То есть 100% сахара завозилось, ну почти 100%, потому что он шел и по импорту и из Украины. Сейчас как бы здесь альтернатива этим поставкам, никаких ограничений на его сахара пока нет и не предвидится, но альтернатива есть, и она реальная, это поставки сахара из Российской Федерации, поскольку рядом Краснодарский край, который производит больше всех в России сахарной свеклы, ну и соответственно больше всех сахара. Также в дефиците могут оказаться картофель, который в больших количествах завозили с территории Украины, и подсолнечное масло. По дефицитным позициям. Сейчас ведется активная работа, работа с инвесторами. Есть масса предложений, поверьте мне, что есть масса предложений, которые позволяют вот развязать эти проблемные позиции, о которых я сказал. Ну, к сожалению, все на сегодняшний день наталкивается еще на, на, как бы, на переходной период, на то, что сейчас еще просто, ну, чисто, скажем, организационно не решаются вопросы не решаются вопросы земельных и имущественных отношений. То есть землеотводы, проблемы с имуществом, наложены моратории. Крымские власти полагают, что нужно немного подождать, и все наладится. Однако на практике все немного иначе. Обеспечить Крым всем необходимым оказалось не такой уж простой задачей. Но у крымчан нет выхода. Придется приспосабливаться и отказываться от привычных продуктов. Алексей Зоркий, Максим Барыла, Служба Новостей Волна, Симферополь.